네, 우리 지난주까지, 기초 교육, 사업자 교육을 진행을 했고, 그동안 애터미에 대해서, 애터미가 뭔지, 그리고 제품은 또 뭔지, 그리고, 내 꿈이 뭔지 한번 알아보는 그런 시간을 가졌어요. На прошлой неделе у нас закончилось обучение о Томе, где мы познакомились с компанией, узнали, что это такое, что за продукт представляет компания, и также научились мечтать и узнавали, о чем же я мечтаю. 그럼 이제 우리는 내가, 본 비전을 내 걸로 정말 실현해내기 위해서 실천하는 시간을 가져야 되겠죠. И теперь, чтобы осуществить мою мечту, я должен теперь начать действовать. 여기 들어오신 분들은 그러면 사업에 다 결단을 하셨고, 내가 원하는 인생 시나리오대로 살아보겠다는 각오를 하고 들어오셨을 거라 믿어요. А я верю, что люди, присутствующие сейчас здесь, сделали выбор заниматься бизнесом Атоми и исполнять свою мечту. 애터미에는 성공 방법이 이미 정해져 있어요. В Атоме уже составлен способ, как нужно добиться успеха. 내가 오토 판매사를 위한 방향으로, 그리고 성공의 8단계 방법대로 하면 성공한다라고 정해져 있거든요. У нас уже определено путь к успеху. Мне нужно стремиться к автомастерству продаж и с помощью 8 шагов к успеху. 여기 혹시 오토 판매사가 뭔지, 성공의 8단계가 뭔지 들어본 적 없다 하시는 분 계세요? Есть ли здесь люди, которые не знают, что такое автомастер продаж и что такое 8 шагов к успеху? 사실 여기 계신 분들은 이미 직급자분도 계시고, 강의를 여러 번 들어보셨던 분들이라 오토 판매사라는 게 뭔지, 그리고 성공의 8단계 8개가 무엇인지는 알고 계실 거예요. Скорее всего, так как присутствуют у нас и лидеры, то вы уже слышали об этом лекцию, вы знаете, что такое автомастер продаж и 8 шагов к успеху. 이 애터미는 네트워크 마케팅이고, 이건 자영 사업이거든요. 우리가 어디 회사의 일원으로서 회사를 위한 일을 하는 게 아니라 내 스스로가 사장이 되어서 내가 내 일을 꾸려나가는 일이에요. Бизнес Atomi– это бизнес сетевого маркетинга, и это не работа в найме, где мы работаем на работодателя и выполняем работу, задачи какие-то. Мы работаем здесь на себя, мы становимся ам, руководителем. 내가 뭔가 가게 운영을 한다고, 가게 운영을 해서 돈을 벌려고 생각을 해도요, 어떤 거를 팔아서 어디에, 얼만큼의 내가 수익을 얻을까를 먼저 생각을 하잖아요. Например, представьте, что вы владелец магазина. Вот возьмем владельца магазина. Он думает сначала, что он будет продавать и сколько выгоды это ему принесет. 그리고 또 그 목표가 정해졌으면은 이렇게 해야 되겠다 결단을 하고, 그리고 내가 어디에 가게를 오픈해야 되겠다. 내가 팔 제품이 잘 팔릴 만한 그런 곳을 또 찾겠죠. И если я принимаю решение, определяю, что я буду продавать и сколько я буду зарабатывать, то теперь я уже начинаю определять, то есть я принимаю решение, это все теперь предварять в жизнь, искать, где я буду открывать магазин, и как я буду продавать. 그리고 그렇게 시장 조사를 통해 장소를 정했으면은 거기에 이제 오픈을 할 계획을 갖고, 오픈한 다음에는 또 사람들을 초대할 그런 행동들을 할 거예요. И если я определился с местом, то уже я буду готовиться к открытию магазина и буду приглашать людей в магазин. 그리고 또 계속해서 새로운 사람들이 올 수 있게, 그리고 왔던 사람들이 또다시 올 수 있게 후속 관리를 하겠죠. И также я буду общаться с моими покупателями, которые привлекать новых покупателей и также общаться с уже постоянными клиентами, чтобы они приходили ко мне снова и снова. 그렇게 내 사업체, 내 가게를 운영을 하다 보면은, 당연히 부딪히는 부분도 있고, 아, 내가 여기서 더 나아지려면 어떻게 할까 하는 그런 고민들도 생길 거예요.
И в ведении моего бизнеса, конечно, у меня также будут и трудности, будут мысли, беспокойство, как мне развивать мой бизнес. 그러면 나는 이거를 더 발전시키고 나도 더 많은 내가 원래 꿈꿨던 그런 목표 소득치를 올리기 위해 계속해서 배우러 다니고 뭔가 제품을 개발을 하고 그런 배움의 활동들을 또 이어나갈 수 있겠죠? И также я буду постоянно учиться и изучать, как же можно еще привлекать людей, изучать мой продукт, развивать новый продукт, то есть делать все для того, чтобы расти. 근데 이 모든 것들이 제가 지금까지 내가 뭘 팔고 얼만큼의 소득을 얻을지 생각한 것부터 어, 장사를 하는 와중에 내가 어떻게 더 발전시켜야 되겠다 생각하는 이 부분까지요. 누가 나한테 시켜서 하는 게 아니라 내가 내 꿈을 이루기 위해서 내가 계속해서 이 다음엔 뭘 하고 이 다음엔 뭘 하고 계속해서 목표를 잡아온 거예요. 그쵸? И здесь, в этом процессе, во всем, с того момента, где я определяю, как я буду продавать, где я буду продавать и как я это буду развивать, во каждом этом этапе никто меня не заставляет это делать. Это делаю я самостоятельно для того, чтобы исполнить свою цель и мечту. 그러다가 이제 내 가게가 장사가 너무 잘 되고, 이게 한 곳에서만이 아니라 더 넓은 곳에서 내 사업체를 운영하고 싶다라고 한다면은 프랜차이즈화 시켜서 다른 지점을 또 내주면서 내 사업을 펼쳐나갈 수 있겠죠. И здесь, если мой магазин растет, развивается, он уже приносит большой доход, то мне хочется развиваться и распространить его и в другие районы, другие города. Здесь тогда я создаю франшизу, и уже франшизы открываются в других местах. 제가 지금 이렇게 내가 가게 하나 오픈하는 거를 예로 들어서 설명을 해드렸지만 지금까지 제 설명에 성공의 8단계가 모두 들어있어요. Я сейчас привела пример, то есть на примере магазина, как магазин развивается и как ведется этот бизнес. И в этом этот процесс, он весь внесен в 8 шагов к успеху. 이 성공의 8단계라는 거는요, 애터미에서만 적용되는 룰이 아니고, 내가 무엇을 하던 성공을 하기 위해서는 이 8단계가 필요하다는 거를 알 수 있어요. 8 шагов к успеху, он применяется не только в атоме, но и вообще в любой сфере. То есть для того, чтобы добиться успеха, мы должны исполнять, использовать эти 8 шагов к успеху. 오늘은 그 8단계가 뭔지 대략적으로 짧게 짧게 훑어드릴 거예요. Сегодня я коротко расскажу о каждом из 8 шагов. 첫 번째, 성공의 8단계 중에 첫 번째 단계가 바로 꿈과 목표 설정이에요. Первый шаг из 8 это построение мечты и цели. 내가 뭔가 장사를 해서 돈을 벌려고 해도 뭘 팔아서 얼만큼 벌고 싶은지를 먼저 생각을 하겠죠. Каким бы бизнесом я бы ни занимался и что бы ни продавал, везде я должен сначала определить, что я буду продавать и сколько я хочу зарабатывать. 그리고 내가 농사를 지으려고 해도, 무엇을 얼만큼 수확할지를 먼저 생각을 하고 시작을 할 거란 말이에요. И даже если я веду какие-то полевые работы, то я тоже заранее определяю, что я соберу и сколько я хочу собрать. 내가 어떤 장사를 하고 싶은지도 모르면서 아직 정하지도 않았으면서 가게 먼저 계약하는 사람 없잖아요. Так как нет людей, которые еще не решив, каким бизнесом они хотят заниматься и что продавать, сразу начинают искать помещение и оформлять его. 그래서 우리가 애터미 사업을 시작하는 데 있어서도 내가 이 애터미로 돈을 벌어서 그리고 얼마를 벌어서 어떤 것을 하고 싶은지 그 꿈과 목표 설정이 제대로 되어 있어야 그 다음 단계도 탄탄하게 갈 수가 있어요. И также в атоме, если мы определим заранее, что я хочу получить, чего я хочу добиться, тогда мы сможем перейти на следующий этап. 여기 계신 분들 다 인생 시나리오도 작성하시고 설문조사도 했던 것처럼 내 인생의 목표가 애터미 임페리얼 마스터는 아니잖아요.
Вы также заполнили ваш жизненный сценарий и опросы. У вас же не является конечной целью вашей жизни стать империал мастером. 임페리얼 마스터가 된다는 거는 한 달에 1억 원을 버는 시스템 소득이, 시스템이 완성이 되었다는 거고, 나한테 그런 시스템 소득이 생긴다면은 내가 하고 싶은 게 있으니까 그걸 만들고 싶으신 거잖아요. Вы же хотите стать империал мастером для того, чтобы построить свой системный доход в 70 тысяч долларов в месяц, и для того, чтобы делать то, что вы хотите на эти деньги. 내가 지금 뭐 하고 싶은지 모르는 채로 나 그냥 시스템 소득 만드는 게 목표야. 그게 내 꿈이야. 이런 분은 한 분도 없으실 거예요. Скорее всего, не будет ни одного человека, у которого цель будет просто построить свой доход системный. То есть я не знаю, чего я хочу, я не знаю, куда я буду тратить эти деньги, я просто хочу построить этот доход. 분명히 그 시스템 소득으로 내가 이루고 싶은 꿈이 있기 때문에 애터미를 하고자 결단하셨을 거예요. Скорее всего, так как у вас есть цель, у вас есть мечта, которую вы хотите осуществить с помощью финансов, поэтому вы решили этим заниматься. 그런데 간혹 어떤 분들은 그런 거 딱히 생각하지 않고 재밌어 보이는데 그냥 한번 해봐야 되겠다. 친구들 하니까 Мгм. 나도 한번 해봐야 되겠다. 안 들려요? Тюрюм-тюрю. 그렇게 하면서 무작정 그냥 돈 벌어야 되겠다 정도 생각하고 들어오시는 분들도 계세요. И также все равно, конечно, есть люди, которые просто для своего интереса решили узнать об этом бизнесе, потому что им показался он интересным. 그런데 그런 분들은 이 기초 1단계부터 우리가 8단계까지 이렇게 차곡차곡 쌓아서 나아가야 하는데 이 첫 번째 단계인 꿈과 목표 설정이 제대로 되어 있지 않으면 이 중간에 어디에선가 꼭 무너지게 되어 있어요. Но если к 8 шагам к успеху мы поднимаемся постепенно, то есть выполняя каждый этап и переходя в новый. Но если у нас первые этапы, они будут не проработаны, то дальше мы пройти не сможем. То есть где-то мы споткнемся. 여기 계신 분들 모두가 지금까지 살아오시면서 하루도 게으르게 산 적은 없으실 거예요. 항상 내가 하루하루를 열심히 살려고 노력을 했지만 지금까지 내가 그 노력으로 이루지 못했던 성공을 애터미를 통해서 이루고 싶어서 오신 거란 말이에요. И, скорее всего, ни один день, который вы прожили до этого, вы не прожили просто так. То есть каждый день вы что-то делали, вы старались, вы трудились. И так как этим трудом вы не добились тех поставленных целей, которые у вас есть, или той мечты, то вы пришли в Атоми, чтобы ее исполнить. 그럼 당연히 내가 지금까지 해봤던 일도 아니고, 해왔던 일도 아니고, 정말 큰 성공을 이루는 빅 비즈니스이기 때문에 중간중간에 이 성공을 해나가는 과정 중에 어려움이 당연히 있을 수밖에 없어요. И, конечно, это абсолютно нормально, когда у нас есть трудности, потому что мы этим не занимались, у нас нету в этом опыта. Это большой бизнес, с которым мы раньше не сталкивались. 근데 내 꿈이 이렇게 작으면은 이만한 어려움을 만났을 때 내 꿈은 그냥 버릴 가능성이 커요. Но если у меня будет маленькая мечта, и если я столкнусь с большой проблемой, то эта большая проблема, она задавит мою мечту. 내가 진짜 큰 꿈을 가지고 있다면은 같은 크기의 어려움이 왔을 때 이 정도쯤은 아닌 어려움으로 넘어갈 수가 있어요. Но если у меня большая мечта, и я сталкиваюсь с таким же размером трудностей, трудностью, то тогда я смогу преодолеть. То есть для меня это не будет каким-то большим, э, каким-то большой преградой. 뭐 쉬운 예로 그 고층 건물 유리창 닦는 일 하시는 분들이 소득이 굉장히 높다고 해요. 근데 같은 일을 하는데 그냥 땅에서 높은 데 올라갈 필요 없이 유리창 닦는 분이랑 정말 높은 데 올라가서 유리창 닦는 분이랑
똑같은 소득을 준다면은 굳이 안 그런 들려. 위험, 안 들려요? 안 들렸어요. 지금은요? 지금 들려요. 그래요? 어, 밑에 내가 1층 유리창 닦는 사람하고 100층 유리창 닦는 사람하고 소득을 똑같이 준다면은, 아무도 100층 유리창을 닦고 싶어 하는 분은 없겠죠. Например, приведу пример. Говорят, что у людей, которые моют стекла на высоких зданиях, у них высокая зарплата. Но при этом, если мы сравним, например, человек, он моет стекла, окна в низком здании, там на первом этаже, будет ли у них одинаковая зарплата? Нет, зарплаты одинаковой не будет. И захотят ли люди тогда делать эту же работу на первом этаже? 네. 내가 아마 그 100층의 유리창 닦는 일을 하시는 분들은 나는 높은 데 있는 게 너무 좋아서 그런 일을 하시는 분은 안 계실 거예요. 그런 위험을 감수하고 어려움을 감수한 만큼 급여도 높기 때문에 나는 그 급여를 받기 위해서 이 정도 어려움은 감수할 마음이 충분히 있다라고 해서 그런 일을 하시는 거잖아요. И, скорее всего, нет таких людей, которые протирают окна, например, там на сотом этаже, просто от того, что им нравится высота. Нет, они хотят получать более высокую зарплату и готовы для этого, то есть они понимают. 그것처럼 애터미에서는 한 달에 1억까지도 시스템의 소득을 만들 수가 있다고 하는데, 내가 목표가, 내 꿈이, 나 한 달에 200만 원만 벌어도 나는 정말 소원이 없어. 나 이대로 죽어도 소원이 없어. 이 정도의 꿈을 가지고 시작을 하신다면은, 사실, 내가 어떤 어려움을 겪고 할 때마다 내가 이런 꼴을 보려고 이 일을 하나? 나 200만 원 벌려고 이런 일을 하나? 이런 생각이 들면서 금방 포기하고 싶은 마음이 들 거예요. И если в 70 тысяч долларов в месяц, но, например, я ставлю себе цель зарабатывать только там 2000 долларов в месяц. Я буду зарабатывать такие деньги, и все, я буду счастлив, я буду спокоен. Но если у меня такая цель, то, скорее всего, каждый раз, когда будут приходить и появляться какие-то новые трудности, то каждый раз будут также и появляться мысли. Ради этих денег я все это там терплю или я прохожу через такие трудности, сдастся. 그 인생 시나리오 쓸 때, 그냥 내가 하고 싶은 정도 말고, 정말 나 이렇게 살면은 꿈 같은 인생이겠다. 나 정말 이렇게 한번 살아보고 싶다 하는 그런 인생 시나리오 쓰라고 말씀드렸었잖아요. Я вам говорила, что нужно записывать свой сценарий жизни и представлять ту жизнь, которая у нас в мечтах. Прям вот такую жизнь, как в фильме, которой я мечтаю. Не просто о том, что там я хочу по каким-то мелочам, но вот что-то масштабное, что-то действительно желанное. 내가 그렇게 인생 시나리오를 작성하고 딱 봤을 때, 그럼 나는 한 달에 얼마 정도 있으면 이렇게 살 수 있겠다. 한번 생각해 보신 분 계세요? А есть ли люди, которые, посмотрев свой заполненный сценарий жизни, подумали о том, сколько я должен зарабатывать, чтобы осуществить этот сценарий? 없으세요? 혹시 국장님 생각해 본 적 있어요? 얼마 필요한지? 정확한 숫자는 안 대충 어느 정도 있으면 그렇게 살 수 있을 것 같아요? 대충 뭐 몇 천만 원대 아니면 몇 백만 원대, 몇 천만 원대? 몇 천만 원대? 네. 다른 분 혹시 없으신지? Кто-нибудь посчитал хотя бы примерно, сколько вам нужно зарабатывать, чтобы вы жили жизнь, которую вы расписали в сценарии жизни? 만약 생각해 본 적 없으시다면은 한번 인생 시나리오 이번에 다 써보셨으니까 그거 보고 이렇게 살려면은 나한테는 대충 얼마가 필요하겠다. 그리고 그거는
당연히 다 뭐 쓰신 것들이 다 시간도 필요한 일이잖아요. 그만큼의 시스템 소득이 결국엔 만들어져야 된다는 거예요. 내가 시스템 소득으로 얼마가 필요할까? 내 꿈을 이루기 위해서는 그거 한번 생각해 보시면 좋을 것 같아요. Если вы еще не считали, то обязательно взгляните в ваш заполненный сценарий жизни и посчитайте, сколько вам нужно. Конечно, для этого нужно еще и время. То есть в итоге нам нужен системный доход, чтобы это все реализовать. Посчитайте, какой доход, какой системный доход вам нужен, чтобы реализовать ваш сценарий жизни. 그리고 그거를 계산하고 볼 때에, 어, 내가 이렇게 살고 싶은 꿈이 있는데, 그렇게 살기 위해선 이만큼의 돈이 필요하고, 그럼 그 돈을 벌 방법으로는 뭐가 있겠다 하는, 어, 이 돈을, 이 소득을 만들기 위해서는 뭘 해야 되겠다 하는 애터미 말고의 다른 대안이 있다면, 어, 아마 없으실 테지만, 그게 있는지도 한번 생각을 해보시면 좋아요. И также после, посчитав, сколько вам нужно дохода для реализации вашего жизненного сценария, также и подумайте, то есть вот мне нужна вот такая вот сумма в месяц, например. Тогда чем же я могу еще заниматься, чтобы зарабатывать такие деньги, кроме Атоми? 네. 그래서, 만약에 내가 그 인생 시나리오를 사실 좀 소극적이게 썼다 하시는 분들은 꿈을 더 키워서, 나 이렇게 살면 정말 소원이 없다. 이렇게 정말 한번 살아보고 싶다. 내가 상상도 해보지 못했던 삶이다. 하는 그런 정말 멋진 꿈을 그려보시고, 애터미가 목적이 아니라, 애터미에서 성공을 통해 도구로 사용을 해서 이런 꿈들을 이루고 싶다는 마음으로 애터미를 시작을 하셨으면 좋겠어요. И если вы заполнили ваш сценарий жизни, указав там какие-то еще мелкие мечты, мелкие цели, то подумайте и помечтайте еще раз и укажите действительно большие, огромные цели и мечты, которые вы хотите действительно добиться, может быть, о которых даже вы не позволяли себе думать. И Атоми это не конечный путь. То есть Атоми это инструмент, с помощью которого мы добиваемся успеха и приходим к той жизни, о которой мечтаем. 지금 애터미 외에 다른 일도 뭔가 돈 버는 일도 하고 계신 분들은 애터미보다 그게 돈이 더 빨리 될 거예요. 노동소득이 더. И, например, если вы занимаетесь еще, у вас есть какой-то другой заработок, кроме Атоми, то сейчас на данный момент заработок в найме, он, конечно, приносит быстрее деньги. 그러다 보니까 내가 애터미 센터도 맨날 출근하고 세미나도 항상 참석하고 스킨케어도 항상 해주고 하는데 왜 이렇게 그 30대 30만 포인트 대 30만 포인트 맞기도 어렵지? 왜 이렇게 오래 걸리지? 이렇게 생각이 들고, 차라리 내가 지금 하는 일을 하면 한 달에 얼마씩 꼬박꼬박 나오는데 하다 보니까 애터미에 쓰는 시간을 점점 하찮게 여기게 될 수가 있어요. И может случиться так, что так как в найме доход у нас идет постоянный, то есть он идет уже сразу, а в Атоме, например, там я выхожу каждый день в центр, я провожу каждый день программы, встречаюсь с людьми, но почему так же сложно собирается по 300 тысяч баллов с двух сторон, закрывается первый шаг. И таким образом я могу постепенно начать отдаляться. 그런데 애터미는 단순히 내 시간과 돈을 바꾸는 일인 노동소득 같은 소득이 아니라 시스템을 만들어가는 과정이라고 생각을 꼭 그 개념을 알고 계셔야 하고, 그렇기 때문에 처음에는 뭔가 이루어지는 게 없는 것 같아 보이지만, 이것들이 쌓여서 결국엔 한 달에 1억 원을 벌 수 있는 그런 시스템이 생길 수 있다는 그 확신을 계속해서 가지실 수 있어야 돼요. Но вы обязательно должны помнить о том, что бизнес Атоми это не работа в найме, где мы обмениваем свое время на деньги. Бизнес Атоми это
выстраивание своего системного дохода. Сейчас мы прикладываем усилия, отдаем время, и все это копится, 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 чтобы потом принесло результат, и мы могли зарабатывать 70 тысяч долларов в месяц. 그래서 그 확신을 잘 가지셨다면은 이제 결단을 하셔야 되는 거예요. И поэтому не забывайте об этом а, и ведите бизнес Атоми с уверенностью. И если у вас появилась эта уверенность, то теперь вы должны принять решение. 애터미 일은 사실 내가 써보고 좋은 거 알리고 계속해서 알려주고 파트너를 나처럼 복제시켜주고 하는 일이 전부이거든요. Бизнес Атоми, то есть все, что является бизнесом Атоми, это использовать продукцию, что мне нравится, хорошую продукцию, и уже рекомендовать другим людям, то есть постоянно рассказывать о продукции и дублицировать моих партнеров, то есть чтобы мои партнеры могли дублицировать меня. 근데 아까 처음에 얘기했던 것처럼 이거는 자영 사업이고 우리 한 명 한 명이 스스로 사장님이 되는 거기 때문에 누가 나한테 오늘 이렇게 해라 저렇게 해라 시키는 사람이 없어요. 내 스스로 내가 목표를 정해야 돼요. Как я говорила ранее, бизнес Atomi– это бизнес, где каждый сам является владельцем и руководителем. И то есть мне никто не говорит, что я должен сделать. Здесь каждый сам для себя принимает решение, что я должен сделать и как я это буду делать. 내가 만약 뭐 내년까지 한 달에 200만 원 버는 게 목표다라고 한다면은 오토 판매사가 내년까지 되어야 된다는 거겠죠. 그러면은 뒤로 이제 거꾸로 계산을 해보는 거예요. 그럼 내가 내년에 언제 몇 월 달에 오토 판매사가 되려면은 그 전에 어떤 계획을 잡아야 되고 그럼 오늘은 또 어떤 계획을 잡아야 되는지 그게 나오겠죠. Например, если я поставил себе цель на следующий год стать автомастером продаж, зарабатывать примерно $2000 в месяц, то значит, ставлю себе цели, иду по обратной. То есть, вот, значит, примерно в каком месяце я могу стать автомастером продаж, там в каком-то месяце я буду зарабатывать столько-то, в каком-то столько-то и так далее. 그래서 스스로 장기 목표, 중기 목표, 단기 목표, 하루 목표 이것들을 잡고 내가 매일매일 몇 명을 만나서 어떤 얘기를 하고 얼만큼의 매출을 일으킬지 그런 목표들을 잡는 결단을 하셔야 돼요. Поэтому вам нужно принять решение, выстраивать цели долгосрочные, более на средний промежуток времени и на короткий промежуток времени и на ежедневные цели. То есть сколько людей, со скольким количеством людей я буду встречаться каждый день, с каким людям я буду рассказывать и так далее. То есть я должен ставить себе цели. 그리고 목표를 세웠고 결단을 했다면은 이제 행동을 하실 단계예요. И если я поставил себе цель, принял решение, то теперь я должен перейти к действию. 바로 3단계는 명단 작성입니다. Третий шаг– это заполнение списка знакомых. 내가 누구한테 애터미를 어떻게 알릴지 작성을 해보는 거예요. Я заполняю список, кому и как я буду рассказывать об атоме. 근데 애터미는 눈 달리고 코 달리고 입 달린 모든 사람들한테 다 알릴 수 어, 있을 만한 사업이고 제품이에요. И бизнес Атоми, и продукт Атоми– это то, что мы можем рассказать абсолютно всем людям. 왜냐면 애터미에서 판매되는 제품이 우리가 아침에 눈 떠서 저녁에 잠들 때까지 이 세상 사람 누구나가 다 쓸 수밖에 없는 그런 생활 필수품들을 팔잖아요. Почему? Потому что Атоми продают те продукты, которые нам нужны ежедневно с утра, как мы просыпаемся, и до самой ночи, как мы ложимся спать. 그렇기 때문에 내 주변에 애터미를 알리지 않을 만한 사람은 없어요. И таким образом нет таких людей, которым я бы не мог рассказать об Атоме. 그리고 그렇게 명단 작성을 하셨다면은 네 번째 초대를 하셔야 되는데요. И если вы заполнили ваш список знакомых, то мы переходим к четвертому шагу– это приглашение. 초대를 하실 때는 다양한 방법을 쓸 수 있어요. 안 들렸어요. 초대를 할 때는 다양한 방법을 쓸 수 있어요. Когда мы приглашаем, мы можем использовать разные способы.
응. 어떤 분들은 그냥 전화로 해서 뭐 센터로 초대할 수도 있고 아니면은 한번 만나서 얘기하자고 카페에서 만날 수도 있고요. Кому-то мы можем позвонить, пригласить в центр встретиться, кому-то позвонить, договориться встретиться там в кафе, например. 그리고 우리가 또 사업자 교육에서 연습했던 것처럼 어떤 분은 스킨케어 프로그램으로 초대를 하고 어떤 분은 해모잉 챌린지로 초대를 하고요. И также, как мы изучали на обучение Атоме, кого-то мы можем пригласить на программу по уходу за кожей лица, кого-то на челлендж Химахим. 어떤 분은 뭔가 공연 보거나 뭐 배우는 거 좋아하시는 분들은 세미나에 초대해서 비전을 보여줄 수도 있고요. Если, например, человек любит выступления, то мы можем его пригласить на семинар, то есть чтобы показать ему видение компании. 다양한 방법으로 초대를 해서 만남을 가지는 거예요. Разными способами, используя разные способы, мы встречаемся с людьми. 다섯 번째가 만남인데요. 만나서 이제 사업 설명을 하는 거예요. Пятое. Мы встречаемся с людьми и рассказываем о бизнесе. 어, 이게 사실 영어로 쇼더 플랜이라고 되어 있거든요. 사업 설명인데. На английском это звучит как show the plan, то есть покажи свой план. 사업 설명이라고 해서 누구 사람 만나가지고 아니면 전화로 해가지고 회사 소개부터 애터미 쇼핑몰이 뭔지 어떤 제품이 있는지 PV가 뭔지 이런 거를 설명하는 것만이 사업 설명은 아니에요. И так как это называется, этот этап называется рассказать о бизнесе, это не имеется в виду рассказывать только о компании, только о маркетинг-плане, о том, как выстроены баллы и так далее. 나의 이야기, 마이 스토리를 얘기하는 것 또한 사업 설명이 될 수 있어요. Рассказом о бизнесе также и является рассказ моей истории. 나의 스토리 안에는 어떤 것들이 담기게 되냐면은요, 내 소개, 그리고 내가 내 전직, 그리고 애터미를 어떻게 알게 됐고, 어떻게 하게 됐는지, 왜 하는지, 그런 것들이 담길 수밖에 없거든요. В моей истории заложено, то есть кто я, чем я занимался до Атоми, как я познакомился с Атоми, почему я занимаюсь Атоми. 내가 아직 애터미 회사 소개 강사들처럼 말 못하고 마케팅 플랜 아직 다 몰라서 얘기 못한다 하더라도 누구나 내 이야기는 할 수 있잖아요. И даже если я пока не умею, как лекторы, рассказывать о компании, маркетинг-план еще не совсем знаю, но свою историю может рассказать любой. 내가 애터미 어떻게 만났고, 내가 이거 써봤더니 좋았고, 그리고, 애터미가 이런 것 같아서 나 이거를 한번 사업으로, 결단을 하게 되었다. 이런 얘기 하는 것만으로도 상대방은, 아, 애터미가 그런 꿈을 가지게 해줄 만한 그런 일인가? 그런 멋진 일인가 보다 하는 그런 생각을 갖게 할 수 있어요. А, Даже если я еще не знаю, не умею рассказывать маркетинг, не знаю его еще пока, но я могу рассказать о своей истории, чем я занимаюсь, занимался, как я узнала об Атоме, что попробовал такой хороший продукт, что мне понравилось, и узнал, что есть также и бизнес Атоми, и почему я решил им заниматься. И рассказав только даже это, я могу заинтересовать собеседника, и он может подумать, бизнес Атоми, неужели он такой, что позволит исполнить вот такие цели, вот такие мечты? 그래서 초대를 할 때 내가 그냥 전화로 막 이것저것 너무 다 얘기를 하는 것보다 꼭 만날 수 있게 초대를 하셔서 뭔가 제품 체험을 하면서 얘기를 한다던가 아니면 그냥 만나서 일상 대화를 나누면서 내 이야기를 한다던가 하는 그런 만남을 가지시길 추천드려요. И я вам поэтому рекомендую не просто созваниваться с людьми и рассказывать им все сразу по телефону, а встретиться с ними лично можно, например, пробуя продукцию или просто за обычной беседой рассказать и более ближе познакомиться и рассказать, попробовать о себе, свою историю. 그리고 여섯 번째는 후속 관리예요. Шестое– это общение с потребителями.
내가 사람을 초대를 했고 만남을 가졌고 하면은 아까 우리가 가게 오픈했을 때도 사람들이 계속해서 새로 올 수 있게 그리고 왔던 사람들이 또 올 수 있게 뭔가 관리를 해야 된다고 했잖아요. 그것처럼 우리도 후속 관리가 필요해요. Если я составил список знакомых, пригласил, рассказал о бизнесе, то теперь мне нужно с ними общаться. И так же, как я приводила ранее пример на магазине, если к нам приходят клиенты, посетители, то моя задача привлечь новых и поддержать общение с нынешними. И здесь 내, точно так же. 내가 애터미의 비전을 막 느껴가지고 엄청나게 뜨거운 열정적인 상태일 때 그때 이제 친구들, 지인들, 가족들을 만나가지고 막 이렇게 얘기를 하다 보면은 상대방도 그 나의 열정을 느낄 수가 있거든요. И когда я вот только, например, узнал о бизнесе Атоми, использую продукцию, я вот воодушевлен, я наполнен, я горю желанием, мотивацией. И когда в таком состоянии я встречаюсь с моими знакомыми и рассказываю им об этом, то эта страсть, она также и передается собеседнику. 그 열정 덕분에 그 상대방도 막 열정이 생겨서, 나도 한번 해봐야 되겠다. 마음이 생기면서 주변에 어디 그 얘기를 듣고 막 전화하고 다닐 수도 있어요. И вот переняв эту мою страсть, мое воодушевление, другой человек также может воодушевиться и начать рассказывать об этом своим знакомым. 근데 그러다 보면은요, 나는 애터미에 대해 확신을 가지는 단계도 있었고, 이렇게 사업자 교육도 들어가지고, 교육도 듣고 해가지고, 애터미가 얼마나 좋은지, 그리고 제품도 써봐서 제품이 얼마나 좋은지도 알기 때문에 쉽게 전할 수 있었던 건데, 내 말만 들었던 그 지인은 막 이렇게 얘기하다 보면은, 혹시나 거절을 받을 수도 있잖아요. 애터미, 너 그거 뭔지도 몰라. 난 써봤는데 별로였어. 뭐 이렇게 얘기하는 거절을 받는 순간, 그 친구는 갑자기 또 열정이 식을 수가 있어요. И если, например, я до этого узнавала об атоме, слушала семинары, заходила на лекции, то есть у меня уже есть уверенность в компании и продукте, но тот человек, который услышал об атоме только на моих словах, даже если он сейчас воодушевился, так как у него еще нет этой уверенности, рассказав своим знакомым, он может получить, например, отказ. Кто-то может ему сказать: «Атоми, что это такое? Я попробовал, там мне не понравилось». И так как у этого человека уверенности нет, его воодушевление, оно может резко исчезнуть от таких отказов. 이렇게 내가 사업에 대한 비전을 전한 경우 말고 또 제품을 전한 경우도 있을 거 아니에요? И также я могу рассказывать не о своей истории, не о видении компании, а о продукте. 내가 스킨케어 프로그램으로 초대를 했다던가 아니면 제품을 사게끔 추천을 해줬다거나요. Например, пригласив человека на программу по уходу за кожей лица или порекомендовав ему какой-либо продукт. 내가 사업에 대한 비전을 전했든 제품을 전했던 세미나로 초대를 했었던 반드시 48시간 이내에 후속 관리를 꼭 하셔야 됩니다. Неважно, рассказал я человеку о видении компании, видении бизнеса или о продукте, или пригласил его на семинар, в течение 48 часов я должен с ним пообщаться. 그리고 48시간이 최대치인 거고요. 하루 안에 24시간 안에 후속 관리를 하시면 더 좋아요. И 48 часов это максимум. Лучше это делать за 24 часа, то есть вот в течение дня. 많은 분들이 이 부분을 놓쳐서 계속 제자리 걸음인 것처럼 느껴지는 상태인 경우가 많아요. Очень и топчется на месте. 내가 제품을 팔았으면, 추천을 해줬으면은 그 사람이 그 제품을 썼는지, 제대로 쓰고 있는지, 제품 사용감이 어땠는지 당연히 물으셔야 되고요. Если я порекомендовал продукт, продал продукт, то, конечно, я должен спросить у человека, пользуется ли он и пользуется ли он правильно. 그리고 세미나에 초대했던 분이면은, 다음 날 세미나, 아니면 그날도, 그날 즉시도 하지만 그 다음에도 세미나 그때 어땠었는지, 그리고 그 세미나 다녀온 경험을 또 누구한테 전한 적이 있는지, 뭐 그런 것도 물으실 수 있고요.
Или если это люди, которых мы пригласили на семинар, можем спросить их в этот же день, либо на следующий день еще раз спросить, пообщаться, как вам был семинар, рассказали ли вы, например, о нем другим людям. 반드시 후속 관리를 재빨리 하셔야지만 이분들이 어떻게 반응이 변화가 되는지, 어떤 마음의 변화가 있었는지를 캐치해서 내가 그 다음 단계로 잘 안내를 할 수가 있어요. Очень важно общаться 소리가 안 и 들려요. 다시 들려요. очень важно общаться с человеком и э, иметь с ним связь, то есть иметь с ним обратную связь. 네. 이거는 그 네, 나와 사업자와 소비자 관계에서도 그렇지만 스폰서와 파트너 관계에서도 마찬가지예요. И здесь это важно и также в общении, в отношении меня и моих партнеров, моих потребителей, и также и меня как партнера и моего спонсора. 다들 이 뭔가 알리는 행동을 하고 다니다 보면은 긍정적인 반응인 분을 만나는 경우도 있지만 거절을 받고 다니시는 분들도 계시단 말이에요. 소비자도 사업자도 마찬가지로. 그러면은 그게 왜 그런 일이 일어났는지, 그리고 이럴 때 어떻게 해결할 수 있는지, 그리고 그거를 내가 더 나은 방향으로 어떻게 안내할 수 있는지를 그 후속 관리를 통해 해결을 해줘야지만 내가 계속 성장될 수 있어요. И мы, когда рассказываем другим людям об атоме, неважно, являемся мы бизнес-партнером или потребителем, то у нас есть также разные реакции. Кто-то, кому-то нравится, кому-то также мы можем встречать негативную реакцию, и здесь очень важно именно иметь это общение. То есть мы должны в этом процессе понимать и учиться, как же можно тогда поступить с человеком там в этой ситуации, что можно сделать в этой ситуации, как можно ответить здесь и так далее. 근데 나도 아직 안 겪어본 거에 대해서는 나도 잘 안내를 해줄 수가 없고, 나도 어려울 거 아니에요. Но, например, если чего-то я еще не испытал, что-то я еще тоже не знаю, тогда, конечно, мне будет об этом трудно рассказать. 그래서 필요한 게 7단계 상담입니다. И поэтому важен здесь седьмой этап– это консультация. 이 상담은 내 친구랑 하는 거 아니고, 내 파트너랑 하는 거 아니고, 형제 라인이랑 하는 거 아니에요. 내 스폰서랑 하는 게 상담이에요. Консультация– это не то, когда мы консультируемся с потребителем, с партнером, с человеком из параллельной ветки. Консультация– это когда я общаюсь с моим спонсором. 성공의 길을 제대로 먼저 가고 있는 그 스폰서랑 하는 게 상담입니다. Консультация– это общение с человеком, который уже прошел этот путь и который знает, как нужно идти. 네, 상담을 해야 내가 이분들을 더 어떻게 잘 안내를 할 수 있는지, 내가 성공의 길로 어떻게 하면 잘 따라갈 수 있는지를 알 수가 있어요. 애터미는 혼자 할 수 있는 일이 아니거든요. И через консультацию я могу понимать, как вести людей по этому пути к успеху, потому что в Атоме я не могу работать один, и один я успеха добиться не смогу. 성공학 책들을 보면은요, 개인의 능력으로 혼자서 성공할 수 있는 것은 한계가 있다고 해요. И во всех книгах про успех говорят, что есть предел, который человек может добиться, заработать самостоятельно. 근데 우리는 한 달에 1억 원을 벌 수 있는, 그것도 시스템 소득을 벌 수 있는 빅 비즈니스란 말이에요. 그러면은 이거는 팀워크가 분명히 필요한 일이에요. Но у нас это большой бизнес, где я могу построить свой системный доход в 70 тысяч долларов в месяц. То есть здесь один я не справлюсь, это работа команды. 그리고 마케팅 플랜을 보시면 아시겠지만 나는 내 파트너를 성공시켜야지만 성공이 될 수 있는 그런 구조예요. И посмотрев маркетинг-план, вы также сможете понять, что у нас вот такая структура и система, что если мой партнер добивается успеха, то и я добиваюсь успеха. 그렇기 때문에 스폰서는 파트너를 반드시 좋은 방향으로만 안내할 수밖에 없어요.
Таким образом, получается, что спонсор, он в любом случае будет вести своего партнера по хорошему пути. 내가 제일 잘 되길 바라는 게 바로 내 스폰서일 거예요. И, скорее всего, человек, который больше всего желает моего успеха, это мой спонсор. 그래서 스폰서 파트너가 서로 믿고 한 팀이 되어서 계속 상담을 하고 나는 계속 스폰서에게 상담을 요청을 하고 피드백을 받고 하면서 이 성공의 8단계를 반복해 나가는 게 제일 중요해요. И поэтому очень важно постоянно общаться со своим спонсором, запрашивать консультацию, консультироваться и так вести свои 8 шагов к успеху. 네. 그리고 마지막 8단계는 복제인데요. И последний, 8-й шаг– это дубликация. 내가 소비자 혼자서 관리한다면은 최대 몇 명까지 관리할 수 있을 것 같으세요? Как вы думаете, если я один буду общаться с моими потребителями, со скольки людьми максимум я смогу общаться так? 거의 맥시멈 오토 판매사 정도까지만 소비자 관리로 가능할 거예요. Скорее всего, максимум это будет до автомастера продаж, когда я могу самостоятельно общаться со моими партнерами, 근데, потребителями. 근데 우리 여기 계신 분들 오토 판매사가 최종 목표 아니시죠? Но у вас не является же конечной целью автомастер продаж. 그러면은 내 파트너도, 내가 우선 좋은, 원본이 되어서 내 파트너도 나처럼, 이런 세미나도 빠지지 않고 참석하고, 발표도 잘하고, 제품 공부도 열심히 하고, 신제품 나오면 써보면서 사람들에게 전하고, 이런 일들을 할 수 있는 그런 파트너를 또 복제를 시키는 일을 해야 돼요. И тогда нам нужно выращивать партнеров, которые могли бы дублицировать меня. Но чтобы они меня дублицировали, я сам должен стать хорошим образцом, тем лидером, который будет присутствовать на всех семинарах, всегда выступать, выходить, пробовать сразу новинки, рассказывать о них и так далее. 우리가 아무리 잠도 안 자고 열심히 일을 한다고 해도요, 누구나 다 하루 24시간밖에 일 못해요. И мы, каждый человек, если даже мы будем работать без сна, то сможем работать всего 24 часа в сутки. 그런데 애터미는, 나도 24시간을 쓰지만 내 파트너도 24시간을 쓰고 또 24시간을 쓰는 파트너가 또 있다면은 그 모든 시간이 나한테도 같이 공유가 되는 시간인 거예요. Но в атоме, если у меня есть, я использую свои 24 часа, если мой партнер использует свои 24 часа, другой партнер использует 24 часа, то все это время то есть оно объединяется. 저는 지금 한국에 있는데 키르기스스탄에서도 우리 파트너 사장님들께서 애터미를 또 알리고 계시고 또 다른 나라에서도 애터미를 알리고 계시고 다른 지역에서도 애터미를 알리고 계신 이 모든 것들이 다 우리 팀이 하나로 다 공유를 받을 수 있는 일이기 때문에 가능한 거예요. Например, я сейчас нахожусь в Корее, вы сейчас находитесь в Кыргызстане, активно рассказываете людям об атоме. Другие люди там в другой стране также рассказывают об атоме, в других городах. То есть вот так идет работа в нашей команде. И эти часы, то есть это время, оно передается. 내가 회사 다니면서 얻는 소득이나 뭐 장사를 해서 얻는 소득이나 그렇게 얻어지는 노동 소득과 이 네트워크 마케팅의 시스템 소득이 가장 다른 이유는 이 복제 때문에 그래요. И самое большое отличие работы в найме или ведения своего собственного бизнеса, то есть где мы отдаем свое время и получаем финансы, самое большое отличие от системного дохода это как раз-таки дубликация. 노동 소득이라는 거는 내가 일을 멈추는 순간 내 소득도 딱 끊기게 되어 있어요. Работа через труд это та работа, где если я прекращаю физически работать, то есть сам факт работы прекращаю, то и прекращается доход. 회사 다니는 경우에 내가 몇십 년을 회사를 다녔건 내가 출근을 딱 멈추는 순간 내 월급도 딱 멈추죠. Например, если взять компанию, я вот годами работаю в компании, но если
настанет день, когда я перестану выходить, то в этот же день перестанет мне поступать моя зарплата. 그런데 애터미는 내가 일을 멈춰도 계속해서 돌아갈 수 있는 시스템을 만드는 일이에요. Но Atomi — это бизнес, где мы можем построить систему, которая будет нам позволять зарабатывать, даже когда мы работать не будем. 근데 또 이걸 잘못 이해하셔서, 그러면 나 가입만 많이 시키면은 당연히 돈 나와야 되는 거 아니야? 이렇게 생각을 하시고, 애터미 사업을 완전 잘못 이해하시는 분이 계세요. Но также есть люди, которые неправильно понимают бизнес Atomi. Они думают, что если я зарегистрируюсь и зарегистрирую много людей, то буду получать от этого деньги. 애터미는 어떤 경우에 우리에게 수당을 주겠다 하는 마케팅 플랜이 정확히 있고요. 그리고 어떤 방법으로 하면 성공이 되고 어떤 방법으로 하면 직급 달성이 되고 시스템이 만들어진다. 이런 정확한 내용이 나와 있잖아요. В Atomi очень четко расставлено и представлено. В маркетинг-плане описано, что я должен сделать и каким образом идет у меня доход. Также четко расписано, что я должен делать, чтобы прийти к этому доходу. 그럼 나부터 애터미에서 어떻게 해야 돈을 주는지를 알고 나 스스로 그 수당을 받아갈 수 있게 하면서 내 파트너도 그 수당을 받아갈 수 있게 만들고 또 그 파트너가 파트너를 알려줄 수 있게 만들다 보면은 그게 결국엔 시스템이 되고 복제가 되는 거죠. И если я узнаю, как нужно зарабатывать деньги в Атоме, каким образом я могу зарабатывать деньги в Атоме, и дальше начну обучать своих партнеров, то есть чтобы они дублицировали меня, то тогда это будет выстраиваться в системный доход. 네. 근데 이 복제가 또 무서운 게, 어, 내 파트너가 나를 복제하게 만들어야 되는데, 내가 이 시스템을 제대로 참석하지도 않고, 이 애터미 사업을 제대로 하지 않고 있다면, 그 안 좋은 점을 또 그대로 배우는 수가 있어요. Но также в чем опасность дубликации? Например, если я являюсь плохим образцом, не участвую в семинарах, не веду бизнес или веду его неправильно, то это все плохое дублицирует мой партнер. 그래서 나 먼저 이 성공의 8단계, 1단계부터 8단계까지 차곡차곡 계속해서 하면서 반복하면서 나 스스로가 좋은 원본이 되고 내 파트너가 내 모습을 따라하면은 그대로 성공할 수 있을 정도로 내가 먼저 모범을 보이면 돼요. И таким образом, здесь следует мне начать правильно следовать 8 шагам к успеху. От первого шага до 8 постепенно, шаг за шагом правильно вести бизнес. И тогда мой партнер также будет дублицировать меня. 네. 그래서 애터미는 이 성공의 8단계를 계속해서 반복하는 일이라는 거를 오늘 아시면 되겠습니다. И сегодня главная мысль в том, что в бизнесе Atomi достаточно просто повторять каждый раз эти 8 шагов к успеху. 오늘은 이렇게 성공의 8단계가 뭔지 간단하게 이렇게 안내를 해드렸고요. 다음 시간에는 이 성공의 8단계를 뭔가 자세하게 좀 이렇게 풀면서, 사업자분들에게 알려드리면 좋을 그런 내용들을 또 가지고 강의를 해드리도록 하겠습니다. Сегодня я рассказала коротко о каждом пункте, о каждом из 8 шагов к успеху. В следующих лекциях мы будем разбирать уже подробно каждый этап, и для вот бизнес-партнеров это будет очень полезная информация.